Всем привет, с вами Легендас, и это новое видео. Башня Ширайрю получилась действительно огненной и подожгла много стульев. Но если вы все еще горите, тогда мы идем к вам и покажем вам огненную нарезку лучших моментов со стрима прохождения башни Ширайрю слабым отрядом. После технических работ и обновления 2.7.1 разработчики исправили большое количество багов и приготовили игрокам небольшой сюрприз в виде изменения модификатора на 180 этаже фатальной башни. Давайте подробно рассмотрим, насколько критично стали данные изменения в модификаторе сложности. В начальном варианте в обновлении 2.7 был модификатор слабость, который уменьшал заряд силы ваших персонажей на 40%, а заряд силы у боссов был обычный. Но это не мешало им также быстро накапливать энергию благодаря пассивной способности Скорпиона порождения ада, который дает всем мастерам единоборств 1,5 шкалы энергии силы и таким образом очень быстро помогал набирать второй спецприем. У Скорпиона из ударной группы, на которую жаловались большую часть игроков, что не могли пройти этот бой, потому что Скорпион из ударной группы постоянно себя лечил. В обновлении 2.7.1 разработчики изменили модификатор со слабости на ярость, таким образом увеличив набор энергии на боссах на 100%. И эта новость окончательно сожгла оставшиеся и без того горевшие стулья игроков, для которых данная битва стала практически непроходимой. Пройдя 180 этаж с обновленным модификатором, я изучил все нюансы и изменения с данным модификатором и приготовил для вас пару огнетушителей, чтобы затушить ваши горящие стулья. Рассмотрим минусы и плюсы и сравним изменения в модификаторах, насколько же сложнее или легче стало проходить данный этаж. Начнем с первого большого минуса, это модификатор ярость, благодаря которому боссы накапливают очень быстро энергию и могут накопить третий спецприем буквально за 6 ударов. В то же время отсутствие модификатора слабость — это огромный плюс в том, что при нормальном либо чуть увеличенном наборе энергии ваших персонажей можно гораздо легче и гораздо эффективнее оказывать постоянный прессинг и давление на противника. И даже если боссы с увеличенным модификатором набора ярости будут набирать энергию гораздо быстрее, это будет играть на руку игрокам. Благодаря быстрому набору энергии боссы реже будут использовать второй спецприем, а чаще будут использовать либо первый спецприем, либо третий спецприем. В случае с персонажем и боссом Скорпионом из ударной группы этот модификатор больше облегчил прохождение данного боя за счет меньшего использования Скорпионом из ударной группы второго спецприема, вместо которого он в 80% использует рентген. Я знаю, что многие в свою очередь спросят, но как же противостоять боссам, если они будут постоянно наносить урон от рентгена, который очень быстро нокаутирует всю команду. Для этого необходимо использовать в качестве основного бойца персонажа с истощением на первом спецприеме со средней или быстрой скоростью атаки. В приоритете, как в моем случае, самый идеальный вариант — это Johnny Cage Combat Cup, который сочетает в себе быструю скорость атаки, быстрый набор энергии и истощение на первом спецприеме, а также имеет дополнительный пассивный бонус при попытке смены бойцов соперника. С 50% вероятностью противник будет оглушен. В нашем случае это идеальный дополнительный бонус, который не даст произвести замену противнику и поможет его быстрее добить. Следующий персонаж из моей команды, которого я использую для прохождения 180 башни и очень рекомендую вам для повышения максимальной эффективности Johnny Cage Combat Cup, это Джеки Брикс Хай-Тек. Пассивная способность Джеки Брикс Хай-Тек увеличивает заряд силы всем спецназовцам в отряде на 20%. Данный бонус очень сильно поможет
против команды противника, который сократит разницу в наборе энергии и даст нам возможность намного быстрее накапливать энергию и чаще использовать первый спецприем. Третий персонаж, который очень сильно облегчит нам прохождение босса, это Эрмак классический, благодаря своей уникальной пассивной способности, которая не является постепенным уроном, а является аурой. За первые 30 секунд боя данный персонаж наносит урон в процентном соотношении, и чем больше у противника здоровья, тем больше урона он нанесет. Урон от пассивной способности Эрмака классического не зависит ни от уровня слияния, ни от уровня самого персонажа. Находясь в нашей команде, Эрмак классический будет наносить пассивный урон всей команде противника, не участвуя в бою, что дает нам максимальную эффективность при ограничении наших персонажей из-за снаряжения противника, которые не дадут нам возможность произвести замену. Следующий ключевой момент, который поможет нам выживать при данном модификаторе ярость против боссов, это снаряжение. Адские цепи призрака, которые имеют бонус при использовании первого спецприема применить эффект истощения сил, который очень сильно компенсирует быстрый набор энергии у противников. Используя снаряжение адские цепи призрака на персонажа Джонни Кейдж Combat Cup, при использовании первого спецприема вы получаете двойной эффект истощения на противнике. Благодаря прокачанному таланту удары в слабое место вы имеете двойной шанс наложить эффект ловушка на противника, который не даст противнику произвести замену и использовать на вас рентген. Следующий важный момент для прохождения данного боя – это прокачка талантов, с которым вы сможете более подробно ознакомиться в моем гайде «Путь новичка», где я наглядно покажу, какие таланты лучше прокачать для более эффективного прохождения башни Ширай-Рю. А теперь перейдем к тактической части. В данном бою замена персонажей противника происходит по таймеру, и первая замена будет произведена в 1 минуту 54 секунды по таймеру. К этому времени вам необходимо набрать 1,5 шкалы энергии силы для того, чтобы приготовиться к смене противника. Смена противника происходит рандомным образом, но чаще всего с вероятностью 70% выходит Скорпион порождения ада. И для того, чтобы быстро перехватить инициативу и произвести контратаку противника, вам необходимо, как только вы увидите смену противника, тут же прожать первый спецприем. Даже если ваш спецприем будет в блок, в любом случае вы истощите противника и получите приоритет на первую атаку, что даст вам возможность дальше атаковать противника, накапливать энергию и оказывать огромный прессинг. Следующий очень важный тактический момент, когда у противника остается малый запас здоровья, вам необходимо набрать чуть больше одной полоски энергии и добить противника. После того, как Скорпион из ударной группы спасет своего напарника и войдет в бой, при этом истощит вас, у вас энергии хватит для того, чтобы использовать первый спецприем и перехватить инициативу. И не даст таким образом применить Скорпиону из ударной группы второй спецприем. И следующий очень важный тактический момент в данном бою – это приоритетные цели. Большинство игроков совершают тактическую ошибку, стараются побыстрее 2 раза добить одну и ту же цель. Данная тактика имеет право на свое существование, но крайне малоэффективна и очень рандомно. Ваша основная приоритетная цель – это Скорпион из ударной группы. Пока он жив, будут живы остальные напарники по команде, которых он будет каждый раз спасать. Если вам не удалось подловить Скорпиона из ударной группы на замене, то необходимо добивать одну цель до тех пор, пока Скорпион из ударной группы не спасет его, но предварительно накопив дополнительное количество энергии для того, чтобы также перехватить инициативу и начать атаковать Скорпиона из ударной группы и стараясь повесить на него эффект ловушки.
и нанести таким образом максимальное количество урона данной цели. Это была вся тактика для того, чтобы пройти 180-й бой фатальной сложности башни Ширайрю с новым модификатором Ярость. А теперь посмотрим, как работает вся эта тактика, таланты и снаряжение в бою.
Ну что ж, башня Ширай-Рю подходит к своему завершению. Надеюсь, мой гайд поможет хоть кому-то пройти данную битву и завершить полностью башню Ширай-Рю на фатальном режиме. К сожалению, на данный момент у меня очень мало свободного времени, и запускать стримы нет возможности. Ну и в качестве компенсации я вам выпустил ролик. Но мы обязательно увидимся на стримах. Ну и как всегда по традиции, посмотрел ролик, оставь комментарий. Понравился ролик? Поставь лайк. Очень понравилось? Подпишись. А также подпишись на мой второй YouTube канал, где я провожу стримы на разные игры. Ну и не забывай про моих друзей. Ссылка в описании.